Все, здорово, доброе утро. Вот они, у меня храпушки мои. Чё, секунду. Вот они, мои храпушечки. Вот они. Сегодня вот это вот существо опять. Я перевернулся ночью на живот и лежал. А этот маньяк пришел и лег на мои ноги. И все, и меня вырубило, упал на будильник. Короче, профукал. И вот это вот маньячок тоже маленький в ногах спал, да? Еще хорошая кошка. Что хорошая кошка, да. Слышите, как вот храпит? Что? Ты хороший кот, да? Гладить тебя надо. Ё, мой хороший. Ладно, ребятки, всего хорошего. Лайк, подписка обязательно. И хорошего вам настроения. Ой, да. Могу такой хороший кот. Да. Ладно, все хорошо, бай.